Открывайте портал. Что вы можете сказать в свое оправдание? В смысле? Что-то произошло? Николай? Как вы можете прокомментировать? Да. Может, кто-нибудь еще что-нибудь хочет сказать? Странный, блядь, билет. Чувак, как нахер мог достаться настолько хреновый билет, зная, как бы все 4 дела, тебе выпадает не один хреновый билет, тебе выпадает 3 хреновых билета, один из которых, в принципе, не решает положение. То есть, как бы, это состояние, когда ты знаешь, идеально 4, кроме нескольких процентов вот этих, они тебе выпадают, и ты сосешь их. Приятно сосать, что я вам скажу. Откуда вы знаете, что... Я с ним согласен. Человек должен подтверждать свое мнение. Ну, я как бы, да. Метафорически тоже считается, потому что порой он ощущает себя не настоящим. Чувак, иногда метафорически... Пой давай. Давай-ка. Отодвинуть тон. Назвался банком, жить хуёво. Ты вне системы, и это клёво. Слушайте, Задуха. сели вдвоем. Я же говорю, ну плюс они были. Теперь-то вы сидите, вы, наверное, сами не заметили, как это произошло. Ты говоришь об этом событии, как будто это что-то такое грандиозное. Ну, не грандиозное, но интересное и закономерное, подтверждающее правило в очередной раз. Такое вот, что, ну, как бы, там, ну, человек видно, Было то, что... суждено просто. Да, жить вместе. очевидно. Судьба, да? Судьба. Живем рядом. Нет, то, что, не то, что это судьба, то, что это удобно. Удобнее всего. Ты рассказывай дальше. Это было разрушение типа 4-й стены, потому что ты ж типа за кадром, ну, музыка играет в каком-то, и ты за кадром. И мы типа друг с тобой, ну, друг с другом не знакомы. Я не знаю, что я именно персонаж фильма, блин, чего угодно. И я как Дэдпул врываюсь, короче, на страницы фильма, комиксов, и я знаю, что я персонаж этого произведения, а не какой-то там хуй. Вот так вот, блядь. Не повторяйте моих ошибок по молодости. Ребята, и умрете! Вам это не понравится. Наебучим контент. Выступаем уже перед миллионной Пить, короче, чтобы ставить там. аудиторией. Я все. У нас, блядь, идеально, блядь, сладкая Нет, команда. да, Блядь, 10, блядь, тысяч лет, блядь, по всей галактике выступает, которая уже спелась на уровне общий разум теперь для любой песни. То есть как будто все они одновременно играют Guitar Hero, как бы в онлайне, и знают, как какие ноты нажимать.
То есть для них все, это автоматическая программа, Нет, блядь. скажи. Там одно видео осталось. Пиздец, да? Да я еще не запомнил. Просто, не знаю, смотрел я этот канал или не смотрел. Смотри, я тут запомнила. Мои видео смотрели. Хорошая песня, но у нее плохой конец. Косметику, что ли? И начало так удручающее. Ту-ру-ту-ту. А потом, знаете, когда ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Видишь, да, Потом, блядь, таракан, дом полудохлый, и еще ползаешь. Как вся жизнь, блядь, твоя в одном звуке. Ты Рассчитав проценты риска, я погладил твои сиськи. Содрогнулась, улыбнулась, той. И легнув меня ногой, сказав нет, мой дорогой, вновь не получилось, вот отстой. Вот снимать камеру. Ой, что у тебя? Я же для тебя и солнце с неба, луну с неба вывезу туда, где раньше радости никто не был, подарю весну. Я люблю тебя, твой рай и твои разговоры, боже, ты мне снишься, боже, ты меня простишь. О, месяца без секса, ты не так заговоришь. Шоу. Какой ты девочка? Посчитав коктейли, бары, рестораны, писсуары, сожранный тобой попкорн в кино. Я узнал по местным слухам, мне дешевле вышла шлюха. Да, я прогадал, но все равно. Я же для тебя и солнце с неба, луна с неба. просто охуенно. Просто гениально. Ты слушай каждое слово. Гениальнейшее. Спасибо, что мстишь за, короче, тех, у кого не получилось. Что ты, брат Альфач, короче, вот это самое. Мы поняли друг друга, все. А ну, и ты нас понял тоже прекрасно. Настроение у меня весеннее, огонек горит в моих очах. Подарили мне день рождения надувную синюю Собчак. Ладно, давай, я скажу. Вся ее телесная конструкция мне понравилась, сиськи, уши, нос. Да! Больше не надо, спасибо. Почитав внимательно инструкцию, я вставил в жопу девушке насос. Мне все понравилось. А чё насос-то пел? Теперь так не кой так есть. Он исправил. Текст за тебя, Саня. Это для мусора. Сиськи, уши, нос. Я вставил в жопу девушке насос. Эдик тебе пойдет. Было совершенно клёво. Влад, смотри, идеально. Я ее качнул разок-другой. В общем, все закончилось хуёво. Мангал как? Лопнула что, ты потух, что ли? голова. Ну, возьми рожи. Лесни, то бензин закончится. Где хлеб? Да, хлеб есть. Чё? Ксюша унеслась до потолка. Такая грустная история. Не долбить мне дочку Собчака. Ксюша унесется аж до
до потолка. Не долбить мне дочку Собчака. Я ничего не понимаю. Это нормально, это эстафета. Да, Где ебаная доска, на чем резать хлеб? На руке. на столе. Но Вот, с локтя давай. С локтя, да, хлеб так берешь На столе либо внизу. на локте. Хуяк, чик-чик-чик. Во, Влад, вот Влад. Где доска, которая резать хлеб? это очень сложно. Где хлеб? Где доска? Нет. Браво. Я не знаю, я, блядь, не учил его. Да, наверное, каждый, кто на струны вообще нажимал, сами слова в душе как все это прослушали. Но это не Дед Максим. Все-таки, да. Это уже ближе. А нахуй хлеб же нарезан. Кто купил резать Я как будто в комедии, блядь, нахожусь. Очень не смешной, блядь. Чувак, это помнит. Ну нахрена я придёл? Он тоже резать хлеб. Назад можно было такую хуйню видеть. Саш, ну как порезал? Холоп. Вот, смотри, как ровно, идеально просто сложил Это в жизни, обратно. блядь, реально делал. Эдик, что ты там рожь? Я вообще не понял, что ты сказал. Ладно, блядь. Ты же не смог понять, что хлеб. Блин. И говоришь, что типа ты тупой. Когда такой? Просто одно из второго, блядь, выходит. И так далее. Пиздец. Что ты сказал? Человеческая Это было... многоножка. Блядь, Что ты сказал? хуй знает. Я не понял. Это только классно.